Всем привет, меня зовут Храпов Сергей. Я лидер сервиса инструмента и конвейер DevOps. По сути, в Сбере я отвечаю за методологию, за процесс и за инструменты, посредством которых можно выстраивать CI/CD практики. Тема моего доклада DevOps в Сбере. Около 2,5 месяцев назад, тогда еще Сбербанк провел Сберконф, на которой показал достаточно много продуктов, новых сервисов. Кому-то Сберконф зашел, кому-то не очень. Но, по сути, основная задача сделать так, чтобы об этом все говорили, была выполнена. И если порыться по просторам интернета, достаточно много информации о технологической трансформации, много об эйджализации. Но при этом мы все понимаем, что без выстраивания практик автоматизации невозможно достаточно быстро выводить продукты и иметь какое-то конкурентное преимущество. Соответственно, я решил рассказать о DevOps в Сбере, потому что у нас есть собственные особенности. Итак, начнем. DevOps в Сбере. Хочу показать на контрасте. Это 2016 год. У нас был открыт проект, такой настоящий ватерфольный, со сроками, ресурсами, план-графиками. Предпосылки к открытию этого проекта – это около 5 интеграционных релизов в год и около 400 минорных обновлений по всем системам, тоже в год. Средний time to market на тот момент 1 год, огромный срок. И весь процесс внедрения не только на прод-системы, но и в том числе на интеграционные стенды тестирования, он весь вручную и по обращениям в helpdesk. 2020 год, что сейчас? Сейчас у нас около 4000 внедрений в месяц. Наш средний time to market 3,5 месяца. И, что для меня наиболее значимым, поскольку много крови было выпито, 85% всех изменений в пром-окружении осуществляется с использованием практик DevOps. Это нормальные пайплайны, авторазвертывание, где-то автороллбэк, прогон автотестов. Соответственно, мне кажется, за 4 года достаточно кардинальные изменения. При этом мы понимаем, что в мире немножко не так оценивается зрелость компании с точки зрения внедрения практик CI/CD. И, собственно, мы точно так же оцениваем себя по ключевым, не побоюсь этого слова, метрикам эффективности: lead time, deployment frequency, change failure rate, mean time to restore. И мы так же, как и все вы, я думаю, стремимся вот сюда в элит, поближе к Гуглу, к Амазону. Но на самом деле мы находимся сейчас вот здесь, между high и медиумом. Мониторим мы эту историю в онлайне. На данном слайде представлен один из наших дашбордов, который в разрезе наших структурных подразделений, и их количество систем, которые они деливерят, показывает, к какому уровню относится и сколько систем. Видно, что превалирующее большинство у нас на уровне high и medium. И клево, что в этом году у нас начали появляться элиты. И это, я думаю, большой для нас прогресс. При этом следующим блоком я бы хотел рассказать немножко о наших особенностях, чтобы было понятно, чего нам это все стоило. Сложность нашей архитектуры. Мы действительно большие. Ни для кого не секрет, что у нас внешний и внутренний сетевой сегмент. У нас есть выделенный сегмент PCI DSS. В каждом из сетевых сегментов у нас около 10 сетевых зон с разным уровнем доступа. Максимально ограниченная ролевая модель, так, чтобы враг не пробрался для каждого из наших инструментов. И в этом году у нас появился еще один выделенный сегмент инфраструктуры в Сберклауде для внешних организаций. Собственно, на следующем слайде, так немножко замылено, я показал схему нашей концептуальной архитектуры, причем это не концептуальная архитектура всего Сбера, это только все то, что касается нашего конвейера.
конвейера DevOps. Каждый из квадратиков — это какой-то инструмент или сервис, каждая стрелочка — это какая-то интеграция. Ну, в общем-то, по схеме видно, что схема, мягко говоря, нетривиальная. Собственно, вот эта нетривиальность накладывает в том числе некие особенности на наш конвейер. Никаких тут суперпрактик, которых нет во всем мире, здесь не представлено. При этом видно, что этап CD у нас разбит на два: Continuous Delivery или Continuous Deployment. По сути, Continuous Deployment — это выделенный сетевой сегмент, в котором находятся стенды, необезличенные стенды приемо-сдачных испытаний и стенды промышленные. Промышленные по всем системам банка. Соответственно, для этого сегмента есть определенные требования и правила, поэтому мы вынуждены были его определить в отдельную практику. Используемый стэк. Здесь достаточно знакомые, на мой взгляд, инструменты. Есть несколько инструментов самописных. Об одном из них я расскажу ниже. Особенностью этого слайда является то, что здесь видно, что мы, в частности, не можем жить, например, в одном гите. У нас в нашем случае это Atlassian Bitbucket. При этом у нас есть Atlassian Bitbucket для разработчиков, девелоперский, в котором хранятся, собственно, исходные коды. И у нас есть Bitbucket для хранения скриптов развертывания и конфигурации, включая скрипты развертывания и конфигурации продакшена. Находятся они в выделенных сегментах с разными уровнями доступа, поэтому с Bitbucket CI с исходными кодами ты не доберешься до промо никогда. И, собственно, это преследует нас везде. У нас 2 Nexus, 2 Bitbucket, несколько Jenkins. Это одна из наших особенностей. Еще одной, мне кажется, важной особенностью являются наши объемы. Ни для кого не секрет, что у нас там огромное количество людей. Так вот, инженеров разработки, тестирования, сопровождения у нас около 16 тысяч. Более 2000 систем, каждая со своим релизным циклом, и около 2000 команд. Как следствие, вот эти объемы для меня и вот ребят в моей команде, которые занимаются DevOps, выливаются примерно вот в такие цифры. Это около 22 миллионов заданий Jenkins, которые выполняются на этапе CI в месяц. Это порядка 95 терабайт. Это тот объем артефактов нашего релизного Nexus. Более 50 тысяч репозиториев в Bitbucket CI, вот в этом Bitbucket, который с исходными кодами. И около 600 тысяч событий в минуту, которые попадают к нам со всех инструментов нашей системы логирования и аудита. Помимо объемов и архитектуры, важно сказать о топологии команд. Антипаттерны — это такая отсылка к книге Team Topologies. Так вот, несмотря на то, что с 2018 года прошло уже 2 года, когда часть сотрудников компании Сбербанк Технологии перешли поближе к бизнес-подразделению, продукт-овнерам, и были переведены в банк, тогда еще в банк, у нас остались еще отголоски тех времен. Я называю их антипаттерны. Какие варианты у нас есть? Вариант 1, когда все так же есть функциональные колодцы сопровождения, разработка, и есть выделенная команда, ее иногда называют DevOps-отдел, которая пилит пайплайны и автоматизацию для разного продукта, при этом не являясь членом этой команды. Есть вариант 2, он уже лучший. Dev и Ops пытаются дружить, но пытаются дружить они за счет выделенных DevOps-инженеров, которые находятся между молотом и наковальней, хотят удовлетворить и тех, при этом иногда сами по себе пилят автоматизацию для разных продуктов. Есть еще одна история, это когда ребята из апсов достаточно продвинутые и заботятся о своей эффективности, занимаются автоматизацией, либо наняли себе DevOps-инженеров, либо вырастили, и при этом у них достаточно все хорошо в продакшене, все автоматически раскатывается, все классно, но в деве все совсем по-другому. То есть все тестируется и раскатывается, конфигурируется на стендах тестирования совсем по-другому и не так, как это будет в продакшене. Поэтому я считаю это также антипаттерном. И 4-й вариант, он также достаточно типовой для большинства компаний. Это когда
Ребята из разработки все прекрасно выстроили, имеют все возможные DevOps-практики, но когда они приходят со своими практиками, автоматизациями, идеями в сопровождение, ну, там начинаются какие-то преграды. Правую часть слайда я оставил для ребят security, их гораздо меньше, чем нас. При этом, если еще 2 года назад нужно было между вот левой и правой частью рисовать там стену непробиваемую, то сейчас у нас достаточно теплые дружеские отношения с ребятами security, и мы нацелены на единый результат. Ключевой вывод. Хотел сюда вставить какой-нибудь мем в виде там, собаки, которая сидит в горящем доме, но мало ли кто будет смотреть этот доклад, поэтому, так скажем, политкорректно будет сказать следующее. Сложность нашей архитектуры, топологии, требований и объемов, по сути, достаточно серьезно усложняет нам развитие нашей инженерной зрелости. Тем не менее, как мы видели в начале, у нас такой положительный рост, положительное развитие. Хотелось бы рассказать, за счет чего. Ключевые решения, которые нам все-таки, на мой взгляд, помогают двигаться вперед. Первое – это наш собственный релиз Automation Tool, DevOps Pipeline Management. Это наш набор библиотек и quality гейтов. Это наш централизованный онлайн-мониторинг на всех этапах и наше профильное сообщество DevOps-инженеров, которое называется Сбер Acceleration. DPM, DevOps Pipeline Management. По сути, это инструмент, который позволяет управлять запуском задач, просматривать их статус, настраивать параметры. При этом все это можно делать из одного окна в разных сетевых зонах, доменах. И памятуя о нашей топологии команд и наших антипаттернах, инструмент позволяет гибко настраивать ответственность между разными этапами, между всеми участниками команд. Также DPM позволяет планировать расписание технологических окон, причем не только при развертывании на продакшн, но и в том числе при развертывании на стенды интеграционного тестирования, чтобы не поломать соседей. Ну и важно, наверное, для каждой команды как-то оперативно получать отчетность по всем поставкам. Смотреть, где находится поставка, на ком зависла, какой статус ее готовности к деплою, к тестированию. Выглядит все это примерно так. Здесь просто скрин из тестового конвейера, где видно, что есть некий релиз-кандидат, в состав которого входит такой-то набор задач, фичей. Он прошел стенд dev, развернулся, прошел какой-то набор проверок, по этим проверкам перешел на следующий этап, и в итоге на предпроде я его отменил. Видно, что еще есть 5 ответственных, которые могут это сделать, либо могут настроить автоматический пропуск проверки и пропускать дальше. По сути, этот инструмент позволил, это наш ответ фактически нашей сложной архитектуры, многозонности, многодоменности. Далее, это набор библиотек и quality гейтов. Фактически это автоматизированные проверки, которые мы встраиваем в производственный процесс, причем мы встраиваем их не так, что мы стандартизовали джабы и пайплайны сборки и развертывания. Мы здесь поступили достаточно по-другому. Мы дали свободу командам, при этом каждая команда может подключить себе 3 строчки кода, подключить библиотеку и выполнять какие-то автоматизированные проверки, какие-то действия, откидывать какие-то данные в мониторинг. Сейчас мы разделяем гейты на девопсовские, так скажем, технические и релизные. Релизные служат нам для проверки готовности артефактов релиза к внедрению. У нас достаточно много требований к процессу, поэтому для того, чтобы выйти в продакшн, у нас нужно подписать и протоколы приема сдаточных испытаний и согласовать распоряжение о внедрении. Собственно, релизные quality гейты ровно об этом. Схематично вся эта история выглядит так. Видно, какие есть обязательные, какие опциональные, какие-то дополнительные. И в целом видно, на каких средах и на каких стендах мы применяем этот набор проверок.
По сути, в свое время вот этот наш подход позволил нам, когда мы находились в 3 таких функциональных глубоких колодцах, разработка, тестирование и сопровождение, позволил нам на каждом из следующих этапов четко знать, что происходило на предыдущем. То есть какие проверки были пройдены, и каждому следующему этапу позволил доверять результатам предыдущего. Далее, третье решение, которое нам позволяет двигаться вперед, это наш онлайн-мониторинг на всех этапах. Здесь еще один скриншот из нашего дашборда. Здесь видно общее количество установок, которые были у нас в сентябре месяце. Видно, сколько из них автоматизированных, сколько ручных. Видно в разрезе каких подразделений. Видно, и здесь можно переключаться в разрезе подразделений, в разрезе автоматизированных систем. И, собственно, весь мониторинг у нас построен на стеке ELK. У нас 3 больших кластера. Один из них, данные вы видите из него здесь, это, собственно, предрасчитанные агрегаты каких-то метрик по согласованным алгоритмам. Есть второй кластер, он служит для хранения оперативных логов со всех инструментов, включая инфраструктурные компоненты, такие как Nginx, Haproxy и так далее. И есть третий, самый, так скажем, жирный кластер, который служит у нас для удовлетворения требований к подсистеме аудита. Ни один из OSS-ных инструментов, который применяется в нашем конвейере, не позволяет удовлетворить всем требованиям, предъявляемых у нас коллегами кибербезопасности. Поэтому мы на базе ELK плюс в виде фронта Кибаны и определенной ролевой модели организовали собственную подсистему аудита с определенными требованиями к хранению данных и так далее. Соответственно, имея вот этот онлайн-мониторинг, мы можем достаточно быстро проверять какие-то наши гипотезы, если мы вносим какие-то изменения в процесс. Добавили проверки, добавили какие-то новые quality-гейты. Это фактически в течение, наверное, недели или 2 мы видим отражение в периметре всего банка, как это повлияло в разрезе трайбов, в разрезе систем, как это повлияло на частоту поставки, на lead-time. И это достаточно удобно. 4-я история – это наше профильное сообщество. Мы запустили его в этом году. По сути, в нем мы пытаемся объединить людей, которые занимаются автоматизацией, внедрением DevOps, CI/CD практик, причем не только в банке, но еще и коллег, занимающихся подобной автоматизацией в наших компаниях-партнерах, в наших дочерних зависимых обществах. И мы запустили набор статей, митапов, детальных how-to, интервью и подкастов, которые позволяют ребятам обмениваться какими-то знаниями, узнавать что-то новое и приносить что-то новое. Причем вот эти статьи how-to даже не то, чтобы мы пишем, ребята настолько заряжены, что они сами привносят что-то новое и сами рвутся выступать на митапах, чтобы рассказать о каких-то своих лучших практиках. Еще одной целью это участие, которое мы видели, когда формировали сообщество, это участие в конференциях. Это вот одна из них. К сожалению, пандемия внесла коррективы. У нас было столько планов на этот год с техническими чисто конференциями, которыми мы хотели выступить. Но я думаю, что это не последний раз, когда мы с вами видимся. А в заключении, чтобы подытожить этот блок, хотел бы сказать основные тезисы. Первое. Даже в очень больших и сложных организациях возможно успешное использование гибкой методологии и практик DevOps. Казалось бы, банальный какой-то тезис, но мне кажется, что не все организации сейчас это понимают. Но мне кажется, на нашем примере видно, что это возможно. Причем возможно еще и с получением какого-то объективного value. Второе. Важно найти баланс между соблюдением требований и свободой команд. Мне кажется, наш подход, который мы выбрали в части этих библиотек, которые мы подключаем,
он позволил нам вот этот баланс соблюсти. То есть мы не заставили переходить команды на какой-то централизованный пайплайн. У нас нет централизованной команды, которая пилит эти пайплайны для всех. Вот, свобода сохранилась, и это позволяет нам достаточно быстро развиваться. И третий тезис – это в каждой организации, маленькой, большой, мне кажется, важно помогать инженерам самостоятельно находить какие-то решения, предлагать варианты и, самое главное, позволить им быть услышанными. И, наверное, еще раз в заключении, что дальше? Ну, мы все дальше пытаемся также стремиться в состояние элит, как, наверное, и все вы. И для этого у нас есть достаточно много работы, которую предстоит делать. И из основного. Это развитие практики DevSecOps. С ребятами из Security нам точно нужно дружить больше. Это снижение порога входа в DevOps. Это очень важная история. Мы понимаем, что в связи с нашими особенностями, если взять человека с другой организации или с улицы и попросить его там, быстро разобраться во всех наших нюансах, это точно не получается. И мы это четко оцифровываем, четко формализовываем и понимаем, что нужно упрощать схему, нужно готовить какую-то автоматизацию, какой-то пайплайн as a code. Да. Далее, это все больше мы пытаемся дать командам свободу, и я хочу развивать сервисы самообслуживания для команд. Ну, в частности, у нас есть большая проблема в централизованной нашей инфраструктуре, которая, мягко говоря, уже не справляется с нашими объемами. Поэтому одной из задач это будет Jenkins на команду на следующий год, ну, чтобы команда каждая могла получить его как некий сервис самообслуживания. И еще одной крупной задачей это вывод сервисов в Сберклауд. В этом году мы уже начали это делать. В следующем году будет большое развитие. И есть уже достаточно большое количество крупных клиентов, с которыми мы эту историю будем пилотировать и развивать. И последняя хайповая, мне кажется, тема – контейнеризация и микросервисы. Понятно, что контейнеры уже повсюду, и у нас, если посмотреть на наше внедрение в продакшн, около 30% все уже идут в контейнерах. Но мне кажется, что мы процессно не успеваем за тем, что люди переходят в микросервисы, распиливают свои легаси, и наши процессы не всегда оптимально работают и не всегда удобны командам, поэтому в этом направлении нам тоже предстоит достаточно много работы. В общем-то, у меня все. Спасибо за внимание. Готов ответить на вопросы.